Усть-Лабинским районным судом рассмотрено уголовное дело, возбужденное в отношении Николая Хархарова. 59-летний мужчина обвинялся в том, что вечером 25 июня в районе пешеходной зоны озера Копытце в городе Усть-Лабинске он, управляя мотоциклом Ява, совершил наезд на 13-летнего мальчика. В результате ДТП ребенок получил серьезные травмы и был госпитализирован. Водитель мотоцикла скрылся с места происшествия. Рассмотрев материалы дела, суд признал подсудимого виновным. 3 года и 6 месяцев он проведет в колонии поселений.